Сейчас я вам по-быстренькому покажу, как приготовить вот такие красивые пупышные оладьи. Здесь банан, одно яйцо, овсянка, добавляю на глаз, много молока. Все это дело взбиваю блендером. У меня есть вот такая вот специальная сковородка для оладьев. Чем слегка смазываю сковородку сливочным маслом. Вот такая консистенция должна получиться. Накрываю крышкой, делаю огонь не прям сильный и оставляю примерно минуты на 4-5. Беру вот такую лопатку, поддеваю, вилочкой поддерживаю, выворачиваю. Ну все, вот такие вот оладьи у меня получились. За счет того, что здесь есть банан, они довольно сладкие, и поэтому очень вкусненькие получаются.